Джугба, 23 сентября. Ну, народа прибавилось, потому что сегодня очень жарко. Хорошо, что ветерок поддувает. А вот это городской пляж, там вообще людей полно. Вон в воде сколько поплавков, головы только всех торчат. Вот это гора Ёжик. И правда на Ёжик. Это набережная. Но мы на городской пляж не пойдем. Мы не любим, когда много людей. Мы пойдем вот там, где почище.